Шел меня человек, покажи, что у тебя еще есть. Вот такие вентиляторы есть. 48 вольт, 17 сантиметров по этому самому, по диаметру. Вот такие вот вентиляторы. Там есть 48 вольт, есть миниатюрные 4 на 4, 12 вольт. То есть есть разнообразные вентиляторы промышленные. Под что угодно, под любые потребности. Если тебя интересуют разнообразные вентиляторы, повыкладываю там в ближайшее время по ним информацию. Если есть к этому интерес, контакт в описании, переходи.